Дорогие ветераны, сердечно поздравляю вас с 75-летием Победы в Великой Отечественной войне. В этот юбилейный год мы с особой, бесконечной благодарностью вспоминаем ветеранов, участников войны, тружеников тыла, которым мы обязаны своей жизнью и свободой. Мы вспоминаем тех, кто, проявляя несгибаемое мужество и стойкость, защитил независимость нашей любимой Родины. Мы в неоплатном долгу перед вами. Низкий вам поклон. Вечная слава и память живым и мертвым, участникам этой войны. Подвиг наших соотечественников, наших родных и близких, живет в сердце каждого, помогает справиться с трудностями, придает нам силы для новых достижений. Желаю вам, дорогие ветераны, крепкого здоровья и долгих лет жизни. Всем вам, уважаемые земляки, мирного неба, благополучия и счастья. С праздником, с юбилеем Великой Победы!